постриг траву. Прям другое дело. Тихо пока. Петухи кричат. Прям как вроде бы и нет войны. О! Залазил, наверное. Хотел поснимать свой газончик. Но что-то бабахнуло. Бродил с косой и обнаружил, что вот прошли дожди. И вроде бы совсем еще мелкая-мелкая зеленая абсолютная ежевика. Уже вот кое-где. Кое-где налилась. О, ягодки. Ежевика тогда вкусная. И считается спелая, когда она не только почернела, но именно набухла от влаги. Вот они, такие ягодки. Красота. Здесь будут тонны ее. Первую ягодку маленькому зверю. Чича, иди сюда. Она уважает всякие такие штуки. Иди сюда, моя маленькая. Давай кусочек откушу. Так, большой не надо здесь собаке находиться. Ой, кушай. Первые ягодки. О, эти сами умеют. Только еще зеленое все. Потерпи, денег другой. Чиченька, давай тебе еще одну ягодку дам, да? Вот так, давай, чтобы. Оно на солнышке. Ох, ты знатная. Пожирательница всяких таких ягодок. И хрюкаешь ты еще так. А ну-ка. О. Надо такую выбрать, чтобы была налита. Вот, хорошая. Они еще больше наливаются. Они такие получаются, как фаланга пальца. Такие большие становятся. Ну, маленькая. Ух ты. Все, собаки, вы сами тренируйтесь. Сейчас денек-другой, потерпите. А ну, попробую. Еще. Кисловатенькая. Вот, пройдет еще несколько дней на солнышке, после дождика. Урожай будет знатный. Тонны ежевики, тонны. Можно с нее делать и варенье, и наливки, и жрать ее просто в безумных количествах. Я ее обычно даже не могу себе оборвать, потому что она очень колючая. Сейчас, Чеча, тебе еще одну найдем ягодку хорошую. И пойдем купаться, потому что я весь в траве. В траве я такой, в какой прямо невозможно очиститься. Надо сейчас мыться, при том, что нет воды. Так. Чеча, иди сюда. Чеча. Ну, моя хорошая. Вот так. Приятного аппетита. Ну все, пошли купаться.